твоей Москвы его не вы, стало общей шторой. Наверное, вы, ты светла, он хмур, в споре двух культур. Он опять за Париж, а ты за бордюр. Ты не видела белых ночей из сторон Петрограда. Он не знает хитровских дворов и булгаковских пьес. Он не сможет тебя никогда проводить до парадно. Да и ты не узнаешь, какой в его доме подъезд. Но ведь у твоей Москвы и его не выйдет.